Конституционной поправкой, декларирующей о приоритете детей в государственной политике, Мадина Энгеноева полностью согласна. Ведь большую часть своего времени она проводит именно с ними. По ее словам, образование хоть и необходимое условие для успешного человека, однако счастливая семья – лучшее начало. Очень важно, чтобы наши дети, наше подрастающее поколение воспитывалось в благополучных, полноценных семьях. Важно то, что государство сейчас уделяет этому большое внимание. Очень хочется, чтобы эти дети жили в полноценных семьях, чтобы в этих семьях в детей закладывались духовно-нравственные ценности, правильные семейные традиции. Не зря говорят: крепка семья, крепка Россия. За минувшие годы страна сильно изменилась, не стоит на месте и ее научно-технический прогресс. К слову, изменения в статье 114 требуют от правительства развития и регулирования информационных технологий. Это и с другими социальными поправками согласны большинство людей по опросам в ЦИОМ. Мне что импонирует, что мне нравится в этих поправках. Это защита прав простого рабочего, простого человека, прожиточный минимум, который выносится в Конституцию. Это, я считаю, правильно, потому что то, что внесли в Конституцию, это закон, его изменять никак нельзя, указы можно там добавить, сдать, а Конституция это в любом случае надо будет ее выполнять. Депутаты, спортсмены, деятели культуры и религии. Поправки были предложены известными людьми из самых разных сфер. А значит, это народное голосование, которое должно определить нашу дальнейшую жизнь. Благодаря информационным центрам и средствам массовой информации у граждан есть время для ознакомления с полным списком предлагаемых поправок, а их чуть больше 200. А вот у работников избирательных комиссий уже начались работы к предстоящему голосованию. На всех избирательных участках с 5 числа у нас ведется работа по приемке заявлений от избирателей, которые в день голосования, выборов, будут находиться на территории города Малгобек. Все эти избирательные участки сегодня уже у нас создана распоряжением главы города комиссия, которая проводит проверку всех избирательных участков на предмет антитеррористической защищенности. В республике всего откроют 9 территориальных и 137 участковых избирательных комиссий. К слову, в школе номер 5 города Малгобек заявление для голосования можно подать уже 16 июня. Есть рекомендация, чтобы в день голосования оно происходило на открытом воздухе. Если нас погода не подведет, то у нас есть площадка перед входом, довольно просторная. Мы, возможно, будем там принимать граждан. Но сегодняшнего числа мы принимаем заявление. Вот в этом кабинете у нас подготовлен компьютер, занесена программа. Безопасность для голосующих – главное правило в предстоящих выборах. Поэтому во всех избирательных участках будут предусмотрены соответствующие меры предосторожности. Всероссийское голосование по поправкам в Конституцию продлится ровно 7 дней. Это сделано для того, чтобы не собирать огромное количество людей на участках. На каждых пунктах будут выдаваться средства индивидуальной защиты, такие как дезинфицирующее средство, маска и ручка. Хава Гагиева, Магомед Дидигов, Новости 24.